А сейчас рубрика «Автогаджеты». Расскажу вам очередной способ, как сэкономить деньги при диагностике машины. В прошлой программе мы разбирались со свистом из-под капота наших ласточек. Что делать, если ремень свистит? Почему это происходит? Мы нашли ответы на все эти вопросы. Сегодня предлагаю обсудить еще один подозрительный звук, который может издавать ваш железный конь. Так что же делать, если машина стучит? Стук клапанов чуть ли не самый частый неправильный звук. Проще всего его заметить на холодном моторе сразу после пуска. Дело чаще всего в возросшем тепловом зазоре в клапанном механизме. Этот зазор меняется на любой машине со временем из-за износа деталей привода. По мере прогрева звук может стать тише или исчезнуть совсем. Детали греются, тепловые зазоры уменьшаются, но и стук становится менее заметным. Звучит он обычно как цоканье, частота которого зависит от оборотов коленвала и которая пропадает по мере прогрева. Так что же тут делать? Тут все зависит от мотора вашего авто. Если он гидрокомпенсаторный, попробуйте для начала заменить масло. Иногда это помогает. Компенсаторы на то и гидравлические, что питаются маслом, и вязкость его может быть неоптимальной. Если стук остался, меняйте сами гидрокомпенсаторы. Как говорится, боржоми пить уже поздно. Если их в моторе нет, езжайте на регулировку клапанов. Ее интервал у производителей бывает разным, но обычно от 80 до 100 тысяч километров. Очередной настораживающий звук – это треск. Чаще всего трещать любит фазорегулятор. Этот звук хорошо знают владельцы Toyota всех мастей или, например, Renault с мотором K4M. Симптомов умирающего фазорегулятора множество. Это могут быть и нестабильные обороты при прогреве, и отсутствие тяги в определенном диапазоне. И, конечно же, треск самого фазорегулятора. В принципе, есть те, кто не сильно заморачиваются и ездит с этим до последнего. Но прежде чем забивать на эту проблему, ознакомьтесь с особенностями мотора вашего авто. В зависимости от конструкции могут быть разные причины и последствия этого неприятного явления. Если в треске виноват клапан фазовращателя, может помочь замена масла. Желательно на то, что имеет допуск производителя, и лучше найти не паленое, впрочем, это всегда лучше. Иногда поможет замена не фазорегулятора, а датчика положения распредвалов. Иногда его называют датчиком фаз. Так что прежде чем покупать эту недешевую деталь, проведите диагностику в хорошем сервисе. Звук, похожий на треск, может издавать и растянутая цепь, хотя он больше похож на рык или гул. Ситуация с цепью одна из самых сложных. Есть машины, которые о существовании цепного привода ГРМ напоминают только через 200 пробега. Но если в вашей машине под капотом стоит шедевр немецко-французской инженерной мысли под названием EP6, он же Принц, или что-то из серии EA111 или даже EA3 8, будьте готовы услышать предсмертную песнь цепи в любой момент. К сожалению, перечень страшных звуков на этом не заканчивается. В следующем выпуске мы поговорим о том, что же делать, если авто звучит слишком глухо или, наоборот, слишком звонко.